заблудился в сумрачном лесу, утратив правый путь во тьме долины, каков он был, о, как произнесу! Тот дикий лес, дремучий и грозящий, чей давний ужас в памяти несу. Так горек он, что смерть едва не слаще. Скажу про все, что видел в этой чаще. Не помню сам, как я вошел туда, насколько сон меня окутал ложью, когда я сбился с верного следа. Я ждала тебя. Я знала, что ты придешь. Что? Откуда? Я видела это. Я знаю о твоем тяжелом прошлом. Я видела, как медленно исчезает твоя душа. Тебе осталось недолго на этом свете. На мне какое-то проклятие? Нет, вы, наверное, шутите. Проклятий не существует, я в этом убежден. Я не верю в то, что недоказанное не видел я сам. Но, неправда, мир не такой, как прежде. Все будто угасает, все усветает на глазах. Ты совершенно прав, мой мальчик. Мир и правда немножко меняется. Твоя душа постепенно покидает тебя. Но я могу помочь. Тебя ждут три испытания, которые должен лучше преодолеть поодиночку. Один на один. Со своими страхами, радостями и воспоминаниями. Не желаешь ли чая на пиво? Да, давайте. А что, если я не справлюсь? Ух, мальчик мой, тогда твоя душа окончательно покинет твое тело, и от тебя останется лишь оболочка. Хорошо, я готов. Тогда с тобой пойдет Харон, и он проведет тебя по посторонним мир эмоций. Хей-хей, приятно познакомиться, Харон. Кен. Ну что, в путь, не теряй ни минуты. Чувствуешь это? Чувствуешь что? Чувствуешь краски в музыке. Смотри.
сделал? Она была одинока и беспомощна. Неужели вы слепы? Что ничего не зрите? Вообще-то виноваты вы, так что извольте и простите. Тогда и вы меня так строго не судите. И мне пора уже идти. Идите. Постойте, вы обронили книгу. Спасибо. Спасибо, слава богу. Уж не останусь я в долгу. Желаете ли проводить дорогу? Сочту это за честь.